С вами Даня и канал Даня Узнавайка. Сегодня я расскажу вам историю, которую сам придумал. Называется «Костер». Написано мной в 1900 году. Я просто написал этот год, потому что в этом году происходили действия. Итак, начнем. В одном замке было очень холодно, и один купец сказал: «Да что же нам терпеть холод?» Сказал он: «Давайте сварим кашу и разведем костер». Король подтвердил, его звали Николай. Вы уже сами догадались, о ком идет слово. И если я ношу кандибобер на голове, это не значит, что я женщина или балерина. И они сварили кашу. И купец сказал: «Как-то кашка-то?» А король ответил: «Пища богов». Прошло 20 лет. И революция за ними. Вот прямо напротив вас. Вот сюда нажмете, и кипяточек-то и польется. Революция, товарищ! И теперь замки попали в музей. И купцу и его друзьям пришлось переезжать. Идет купец, рыдает, грязь в сапоги берет и сам говорит про себя: какой я в 20 лет был хороший, а сам с каждым годом все хуже и хуже. Нет, совсем не я, то был какой-то дурак. Я другой дурак. Это все на меня погода действует. Ладно, брошу здесь, нищий, голодный, сказал купец, и рыдает в луже, слезы, как царевна Несмеяна, бьется, фонтан слез. Плачет купец. И вдруг подходит к нему тетя, лет 30. Девушка, а как вас зовут? Таня, а меня Федя. Ну и вы. Лет 37. Говорит: купец, чего ты плачешь? Да как же мне не плакать? Мои-то друзья сбежали с богачом Жанком. И тетя сказала: я этого прохидея не первый день знаю. Кого угодно заставить с ним убежать. Ладно, не плачь. Возьму тебя к себе домой и накормлю тебя клубничным вареньем и чаем с мятой. Купец пошел с ним. Шли они коротко, шли они долго. Это неизвестно. Но наконец пришли. И, как тетя обещала, дала купцу клубничного варенья и чая с мятой. Пьет купец и говорит: хотите стать моей женой? Жензи Мари Кровожрата Вендетта Шоколена Гиена, окажи мне такую честь, стань моей женой. Ну вот еще. А тетя говорит: да я всю жизнь одна живу, мне и без вас хорошо. И купец сказал: какая вы невоспитанная. И тетя сказала: пошли вон отсюда. И купец, рыдая, убежал. Нахуй, блядь! Уходи отсюда, прилично! Пошел вон! Скотина! Смотри, что делать! Купец неожиданно для себя закрывает глаза. И снится ему удивительный сон. Как были прошлые времена хороши, как кормили его пирогом, да салом. Просыпается купец и еще пуще грустит. Пошел купец в замок поглядеть. В замок поглядеть, как он теперь в музее стоит. Пошел и узнает свой музей, только теперь вместо вещей короля это экспонаты. Еще пуще разозлился купец и брык из музея. Идет, ругается, бранится и в грязь лицом ткнется.
врачи сказали? Ничего. Теперь ждем мы вас в палату. Там кормят досыта. Фрукты, апельсины, мандарины и виноград. Наедитесь досыту. Большое вам спасибо. Не за что. Если что, обращайтесь. Ага. Врач, усмехнувшись, убежал. И вдруг до купца дотронулась чья-то мягкая рука. Купец обернулся и увидел 37-летнюю тетю. Она сказала: прости меня, я была дурачкой. А купец сказал: это ты меня прости. Давай поженимся, как ты хочешь. Давай. И устроили мне свадьбу. И жили долго и счастливо. И чуть-чуть подпевали. Костры, походные гитары. И туман у реки. И наша свадьба-то удалась лучше, чем у всех. И в мае я сорву тебе сирень. И побежим мы под проливным дождем. Хей! Конец. С вами был Даня, канал Даня Узнавайка. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Знаю, вы тоже придумаете такие истории. Я вас верю. Всем пока.